21 декабря 2012 года в 5 часов 3 минуты на пульт ПЧ-37 поступило телефонное сообщение о возникновении пожара в бытовом вагоне, расположенном в металлическом ангаре в промзоне. Значит, по приезду было установлено, что загорелся вагон, в котором переодевались рабочие сборщики мебели. Значит, пожар был ликвидирован. И в ходе разбирательства было установлено, что причиной возникновения пожара явилось, явились аварийные токовые явления в электропроводке с правой половины данного бытового вагона. Во время пожара значит, уничтожен сам вагон, практически полностью а мебель, находившаяся в вагоне, стулья, столы и также отопление вагона и электропроводка вагона. Материальный ущерб составляет 40 тысяч рублей.